Каждый человек немного бог, коль познал творение восторг, вырастил ребенка или пусть вылил на холсте тоску и грусть, или в звуки музыки вложил то, что бесконечно полюбил. Если возродил родник в степи, или на пустошь высадил сады, но, а если дом воздвиг и печь, чтобы хлеб голодному испечь, дать приют, согреть, ведь неспроста, это точно Божья в нем черта. Каждый человек немного Бог, если сам себя он превозмог, для другого из последних сил Божьей благодати и спросил. И в минуту жизнь, когда хрупка, веры непрестанная река силу возрождала в нем и дух. Дел своих был помыслов пастух, зверя, птицу, всякую Божью тварь так любил, что исчезала хмарь. И с улыбкой радостной с небес Бог глядел на чудо из чудес. Человек всегда немного Бог, а немного есть любовь, любовь, любовь.